Alibaba. Hare Krishna. Guru Maharaj, there is a problem. Chat. There's a can you hear me when I call you from the chat or not? I can hear you, yeah. Now you can hear, but I'm not in the chat. I'm now we are two here only. Oh, you want me to open not, the, I have to open the chat, is it? Yes, yeah, just add press that green button. Join the call, this one. Oh, well, okay, let me open okay. It. Okay. Hare Krishna. Okay, we can begin. Yeah, we can begin. I think we read down to. Do you remember the place we were in the yes. introduction? Yeah. Did we read about this devotional service as a sort of cultivation? That is. It is not simple inaction for people who like to be inactive. I think that's. Yes. Did we read? Yes. Did we read that? Yes. I just checks. Bodies we can use in any different kinds of service, but all our activity should be connected with Krishna. We should start from this part. Well, I'm not quite sure. I thought it was those who are cultivating spiritual life and devotional service are always engaged in activity. Yes, we finished this. We finished? And, yes. Okay, and then the next paragraph. We can offer many services with our bodily activities. All such activities must be in relationship with Krishna. Yes, this one. Begin there? Yes. Okay. Okay, I start. Yeah. Om namo. Yes. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. So we're reading Nectar of Devotion, we're still on the introduction. Итак, мы читаем Нектар преданности введения. You can read. Тело также можно использовать в разных видах служения, но вся эта деятельность должна быть связана с Кришной. Эта связь возникает, когда мы принимаем истинного духовного учителя, являющегося непосредственным представителем Кришны в цепи ученической преемственности. Поэтому физической деятельностью в сознании Кришны должен руководить духовный учитель, и все его указания должны исполняться с верой. Связь с духовным учителем называется посвящением. С момента посвящения, данного духовным учителем, между человеком, культивирующим сознание Кришны, и Кришной устанавливается связь. Без посвящения истинным духовным учителям настоящая связь с сознанием Кришны не может возникнуть.
So speaking about the importance of connecting with the spiritual master by initiation. Здесь говорится о важности связи с духовным учителем посредством инициации. Sometimes people think initiation not very important. They think, oh, just I'm chanting Hare Krishna, I'm doing some service for Krishna. And they think initiation doesn't really matter. И иногда люди думают, что инициация на самом деле не так уж важна, и достаточно того, что я просто повторяю Хари Кришна и занимаюсь каким-то служением. But we see Lord Chaitanya took initiation, Srila Prabhupada took initiation. Но мы видим, что Господь Чайтанья принял инициацию, Шрила Прабхупада принял инициацию. It's part of the process of devotional service. Это часть процесса преданного служения. So Prabhupada writes, the actual connection with Krishna is not there without the initiation. И истинная настоящая связь с Кришной нет без инициации. There's a possibility. We may become an animal again. We may fall into the lower species of life. Все еще сохраняется возможность, что мы можем упасть до низших форм жизни. So initiation is an important part of the process of bhakti yoga. И инициация очень важный процесс бхакти йоги. Of course, it requires some humility. We have to be willing to sacrifice our false ego. И, конечно, это требует некоторого смирения. Мы должны принести в жертву наше ложное эго. So, Rupa Goswami wrote this book, Nectar of Devotion, to guide all of us who are entering into this process of bhakti yoga. И Рупа Госвами написал эту книгу «Нектар преданности», чтобы направить нас по пути бхакти йоги. He wrote many other books, but most of his books are very elevated. Он написал много других книг, но большинство из них очень продвинуты на высоком уровне. If you try to read some of the dramas he wrote, like Lalita Madhava and he wrote a number of dramas, Sanskrit dramas, are very difficult to understand. For us to try to appreciate them, very difficult. И если вы попытаетесь прочитать драмы, которые написал на санскрите, то, например, Лалита Мадхава или какие-то другие, то вы поймете, что это очень прямо сложно будет для понимания. But the two books, the Bhakti Rasamrita Sindhu and the Upadeshamrita, these books are very important and very much stressed by the devotees in the line of Lord Chaitanya coming through Rupa Goswami. И эти две книги, Бхакти Расамрита Синдху и Путешамрита, очень важны, они очень ценны в линии Господа Чайтаньи. So, actually, devotees in Krishna Consciousness Movement are very fortunate that they can pick from any number of spirit, there are a large number of spiritual masters. И на самом деле, преданные очень удачливы, потому что они находятся среди большого количества духовных учителей. So we don't say you have to take from this person. We can take from any person, any particular person we regard as our guide, our teacher. И мы говорим, что вы должны принять прибежище именно инициацию у этого духовного учителя. Вы можете принять ее у любого, кто рассматривается как духовный учитель. Of course, they have to be approved by ISKCON, but that's not very difficult. И этот учитель должен быть принят, утвержден в ISKCON, и это не так сложно. It's much easier for people to become a spiritual master in ISKCON
than it is for them to become a sannyasi in ISKCON. И для людей проще стать духовным учителем в ISKCON, чем стать саньяси в ISKCON. And the purpose of initiation is to connect all of us to Srila Prabhupada. So everyone coming to the Krishna consciousness movement should be cultivating more and more faith and devotion for service to Srila Prabhupada. И каждый, кто приходит в движение сознания Кришны, может развивать все больше веры и преданности Шри Прабхупаде. By serving Srila Prabhupada, then we're connected to the parampara and ultimately to Krishna. И развивая связь с Шрилой Прабхупадой, мы развиваем связь со всей парампарой, которая связана непосредственно с Кришной. Go ahead, read more. Tadjaina? Yes, yes. Yeah. Can you hear me? No, I can't hear you. Are you reading? No, I can hear you. Need to read next one? Yeah. Okay. Практика сознания Кришны не является материальной деятельностью. У Господа три основных энергии – внешняя, внутренняя и пограничная. Живые существа относятся к пограничной энергии, а материальное космическое проявление представляет собой деятельность внешней материальной энергии. Помимо этого, есть еще и духовный мир, представляющий собой проявление его внутренней энергии. Когда живые существа, именуемые пограничной энергией, находятся под влиянием низшей внешней энергии, они заняты материальной деятельностью. А когда их деятельность, например, внутренней духовной энергии, ее называют деятельностью в сознании Кришны. Это значит, что великие души и великие преданные не подчиняются диктату материальной энергии, а действуют под защитой энергии духовной. Любая деятельность, совершаемая в преданном служении, то есть в сознании Кришны, находится под непосредственным контролем духовной энергии. Иначе говоря, энергия – это разновидность силы и по милости истинного духовного учителя и Кришны. Эта сила может быть одухотворена. Okay. So Prabhupada is explaining how energy can be spiritualized by the mercy of Krishna and the spiritual master. И здесь объясняется, как энергия может быть одухотворена благодаря милости Кришны и духовного учителя. When we act for the pleasure of Krishna, then these activities become spiritual, they're not on the material platform, they're spiritual. Когда мы действуем ради удовлетворения Кришны, то вся эта деятельность поднимается на духовную платформу, она не лежит на платформе материальной. Krishna describes in the Bhagavad Gita, Mahatmanas tumam parta daivim prakritim ashrita. Those great souls are under the protection of my divine energy. So Krishna has a special relationship with his devotees. В Бхагавад Гите Кришна говорит, что великие души находятся под защитой моей энергии. The material energy is there for the karmis. They're under the modes of nature. But the devotees are under the protection of the spiritual energy. И материальное, обычные люди находятся под влиянием материальной энергии. Они подвластны гунам, но преданные находятся под контролем духовной энергии, поскольку они на духовной платформе. People like to say, I'm free, I can do what I want, I can eat what I like, I can do things the way I like to do them, I don't have to be controlled by so many rules and regulations. Люди любят говорить, я хочу быть свободным, я люблю быть свободным, я хочу делать то, что я хочу есть то, что мне нравится. Я не хочу быть под контролем такого количества правил и предписаний. This is their ignorance. They're not free. They're under the control of the three modes of nature. И это все невежество. Такие люди не свободны. Они находятся под контролем трех гун материальной.
In the same way, devotee is also under the control of Krishna. When he takes shelter of Krishna, then he's directly under the control of Krishna. И подобным же образом, когда преданные принимают прибежище у Кришны, они находятся под полным контролем Кришны. So Krishna is like a kind, loving father and friend to the devotee. И Кришна, он как добрый, любящий отец, как друг для преданного. But the material energy is like a cruel master who gives us a lot of difficulties. Но материальная энергия как жестокий хозяин, который создает множество проблем. Material life means a hard struggle for existence. И материальная жизнь означает тяжелая битва за существование. They say the survival of the fittest. The survival of what? The survival of the fittest. The fittest means those who are the most fit, those who are the strongest, they will survive. So we can decide our independence as living entities. We are the marginal energy. We have that free will. Our free will is to choose between Krishna and Maya. Свобода выбора, поскольку мы относимся к пограничной энергии, все мы можем выбирать между Кришной и Майей. When we choose the Maya, we come under the material world, we come under the control of the three modes of nature. И когда мы выбираем Майю, мы находимся под влиянием материального мира, под влиянием треугольной материальной природы. But when we take shelter of Krishna, then we come under the spiritual energy. We have the shelter of we have a loving relationship with Krishna. Но когда мы выбираем Кришну, мы находимся, мы принимаем прибежище в духовной энергии и вступаем в любовные взаимоотношения с Кришной. Go ahead. В Чайтанья Чаритамрите, написанной Кришнадасом Кавираджи Госвами, Господь Чайтанья говорит, что только очень удачливый человек по милости Кришны встречает истинного духовного учителя. Тому, кто серьезно относится к духовной жизни, Кришна дает разум, который приводит его к духовному учителю, и по милости духовного учителя такой человек может достичь успеха в сознании Кришны. Таким образом, все, что относится к сознанию Кришны, находится под непосредственным контролем духовной энергии Кришны и духовного учителя. Деятельность сознания Кришны не имеет ничего общего с материальным миром. Говоря о Кришне, мы имеем в виду Верховную Личность Бога вместе со всеми Его многочисленными экспансиями. Он распространяет Себя, принимая формы своих полных неотъемлемых частей, своих отделенных неотъемлемых частиц, своих разнообразных энергий. Иными словами, Кришна означает все и включает в Себя все. Однако обычно слово «Кришна» относится только к самому Кришне и к его личным экспансиям. Кришна распространяет в себя формы Баладевы, Санкаршины, Васудевы, Анирудхи, Прадьюмны, Рамы, Нарасимхи, Варахи, а также формы многих других воплощений и бесчисленных экспансий Вишны. В Шримад Бхагаватам говорится, что их так же много, как волн в океане. Итак, Кришна включает в себя все эти экспансии, а также своих чистых преданных. В Брахма-самхите говорится, что все экспансии Кришны вечны, исполнены блаженством и знанием. So Srila Prabhupada is explaining how devotional service means devotion to Krishna. But when we speak of Krishna, Krishna includes all of his expansions. И Srila Prabhupada объясняет, что преданное служение это и есть the devotional service is what? Devotional service is related not just simply to Krishna, the personality of Godhead, but Krishna and all of his expansions, all of his different incarnations and expansions. И преданное служение связано не только с Кришной как таковым, с ним одним, но также со всеми его воплощениями, со всеми его экспансиями. And his different energies also. И со всеми его различными энергиями также. It is all not different from Krishna.
Они все не отличны от Кришны. So devotional service is not restricted that we you have to only worship Krishna, the cowherd boy who plays the flute, but we can worship Krishna in any of his different forms. И преданное служение, оно не ограничено. Мы можем поклоняться не только Кришне, но всем его экспансиям, мальчикам, пастушкам, различным его формам. Some people like to worship the Lord in his form as Rama Chandra, the perfect king. Кто-то любит поклоняться Господу в форме Рамачандры, идеального царя. Lord Krishna is sometimes seen to be controversial. His different activities arouse some confusion in the minds of people. Иногда Рама, Кришна. Господь Кришна вызывает иногда, он очень противоречивый и вызывает сомнения в умах людей. For example, Krishna is known as the butter thief. Например, Кришна известен как воришка масла. So people think, oh, I don't want a god who's known as a thief. И люди думают, ну я не хочу такого бога, который известен как вор. And Krishna is also known as ranchor, meaning one who left the battlefield. Кришна также известен как ранчора, тот, кто покинул поле битвы. No. One is not supposed to leave the battlefield. That's considered cowardly. И предполагается, что никто не должен покидать поле боя. Это считается трусостью. But Krishna had a pastime where some demon was chasing him, and Krishna left the battlefield, and the demon came after him. Однако есть одна лила. В которой демон, Кришна сражается с демоном и в итоге покидает поле битвы, и этот демон преследует его. This happened when Krishna was residing in Mathura. Mathura was attacked by two great kings with huge armies. One king was Jarasandha, and the other was Kalayavana. Это случилось тогда, когда Кришна находился в Мадхури, и на нее напали два царя, Джарасандха и Калаяна. So, Krishna had already fought with Jarasandha 17 times and defeated him. И Кришна уже сразился 17 раз с Джарасандхой и победил его. But this Калаяна, Krishna didn't really want to fight him. Krishna just ignored him and he walked across the battlefield and Kalayavana came chasing after him. Но с этим Калаяваной Кришна не хотел сражаться, и он просто начал уходить с поля боя, пересекать поле боя, и тем он последовал за ним. So Krishna then he ran off, he came across the battlefield, Kalayavana was trying to catch him, but he could never catch Krishna. And Krishna went up a mountain and went into a cave, and Kalayavana followed him. И Кришна пересек поле битвы, и Калаявана последовал за ним. Дальше Кришна поднялся в гору и зашел в пещеру, и Калаявана последовал за Кришной. Krishna is the Supreme Personality of Godhead. He's omniscient, he knows everything, and he knew that in that cave there was a great personality. И Кришна, верховная личность Бога, он знал, что в этой пещере находится очень могущественная личность. That personality was Muchikunda, who was a kshatriya who had been fighting for the demigods. Это был Мучикунда, который был кшатрием и сражался на стороне полубогов. So Мучикунда was given a benediction by the demigods in return for his fighting. И благодарность за свое сражение на стороне полубогов, полубоги дали Мучикунде благословение. So the benediction he wanted was that he could have a good sleep
And if anybody would wake him up, then he would bring fire out of his eyes and burn them to ashes. И Мучукунда захотел такое благословение, чтобы он хорошо выспался, хорошо поспал, и если его кто-то разбудит, то он сможет его сжечь огнем своих глаз. So Krishna came in this cave, and the demon Kalayavna followed Krishna into the cave. И Кришна вошел в эту пещеру, а демон Калаявана последовал за ним. And this Muchikunda was laying sleeping in the cave. И Мучукунда лежал в пещере и спал. So when the demon Kalayavana came in the cave, he saw Muchikunda laying there, and he thought he must be Krishna. И когда Мучукунда зашел в пещеру, он увидел Мучукунду лежащего в пещере, он подумал, что это Кришна. Thought maybe Krishna was just laying there trying to hide himself from him. He thought this man was Krishna. He thought Krishna was laying down on the ground, pretending to sleep, trying to hide from Kalayavana. И он подумал, что это есть, что это Кришна, который лег и притворился спящим, чтобы обмануть Калаявну, спрятаться от Калаявны. So Kalayavana came and kicked Muchikunda. И Калаявна подошел и пнул Мучикунду. And Muchikunda woke up, opened his eyes, and fire came out from his eyes and burned Kalayavana to ashes. И Мучукунда проснулся и открыл свои глаза, и из них вспыхнул огонь, который сжег Калаявану в пепел. So in this way, Krishna avoided having to kill Kalayavana. He let Muchikunda kill him. И таким образом Кришна избежал того, чтобы самому убивать Калаявану, и таким образом его убил Мучикунда. And it gave Mucchikunda an opportunity to meet with Lord Krishna and get blessings from Krishna. И таким образом Мучикунда обрел возможность увидеть Господа Кришну. So Krishna got this name Ranchor, he got this name Butter Thief, Makanchor. So these are not very, these are unusual names for a great personality, and Krishna is the supreme personality. И у Кришны были все эти имена, Ранчор, Варишка Масло, Маканчор, но это все имена, которые не свойственны великой личности. So for some people, it's difficult to understand the pastimes of Lord Krishna. Поэтому для многих людей очень сложно понять деяния Кришны. So they can worship the Lord as Lord Ramachandra. И поэтому они могут поклоняться Господу как Рамачандре. He's the perfect king. Он идеальный царь. He follows the etiquette very strictly, very perfectly. Он очень строго, идеальным образом следует этикету. And some people, they like to worship the Lord in a more inconceivable form, such as Narasimha, half lion, half man. И некоторые люди любят поклоняться Господу в более непостижимых формах, как, например, человека-лев, Господь Нарасимха. Or is Lord Varaha, the boar, who performs wonderful pastimes like picking up the earth from the bottom of the universe? Либо Господу Варахе в форме ветря, который явил необычные деяния, подняв землю с дна океана, Вселенского океана. Or there are other forms mentioned, like Vasudeva, Sankarsana, Aniruddha, Prajumna. These are different expansions of Krishna. И другие формы, как Санкаршана, Васудева, Нирудха, Прадьюмна, это другие экспансии Господа. One is controlling the mind, one is controlling the false ego.
Кто-то из них контролирует ум, кто-то контролирует ложное эго. So you get different benefits from worshipping the Lord in these different forms. They give different benefits. Мы получаем различные блага от поклонения различным формам Господа. So the point is that when we talk about Krishna, we include also all of Krishna's expansions and energies, everything. И то есть смысл в том, что когда мы говорим о Кришне, мы включаем сюда и все его экспансии, воплощение, все его энергии. Different devotees are attracted to different deities or different forms of the Lord. И различные преданные привлекаются различными божествами либо различными формами Господа. Somebody is very attracted to Lord Nrisimhadev. Кто-то очень привязан к Господу Нрисимхадеву. And somebody else likes to worship the Lord as Varaha. Кому-то нравится поклоняться Господу в форме Варахи. So it's open. You can worship the Lord in any of these different forms. И этот вопрос остается открытым. Вы можете поклоняться Господу в любых формах. It's all within devotional service. Это все находится в рамках преданного служения. Go ahead. Под преданным служением подразумевается только такая деятельность в сознании Кришны, которая благоприятствует трансцендентному наслаждению Верховного Господа Кришны. Любую другую деятельность, не способствующую трансцендентному удовольствию Господа, нельзя считать преданным служением. К примеру, великие демоны Равана, Камса и Хираньякашипу всегда думали о Кришне, но думали как о своем враге. Такое образ мышления нельзя считать бхакти, сознанием Кришны. So Prabhupada makes the point that you may be thinking of Krishna, but you may not be thinking of him in a devotional way. You may be thinking of him in as an enemy. So that is not favorable. И Шрила Прабхупада отмечает, что мы можем думать о Кришне не только в хорошем ключе, но и думать о нем как враги, что не очень благоприятно. If we have an unfavorable attitude towards Krishna, that is not considered bhakti. И если мы имеем какие-то неблагоприятные чувства по отношению к Кришне, то это препятствует нашему бхакти. It's not that we can just do anything and everything for Krishna, and we consider that it's also bhakti. Это не значит, что мы можем делать и думать в отношении Кришны все что угодно, и все это будет считаться бхакти. Therefore, we have to understand how it's very important to be guided by the spiritual teachers who can help us to understand what is favorable and what is not favorable. И мы должны понять, что важность следования духовному учителю, который сможет объяснить нам, что правильно, а что неправильно, что благоприятно, что нет. The for example, sometimes devotees get their own ideas about how to serve Krishna. Иногда у преданных возникают свои собственные идеи в отношении того, как служить Кришне. One devotee was making a dress for Krishna, and she put a pocket on Krishna's dress, and she said that in Krishna's pocket I'm going to put some sweet balls. Например, кто-то шьет одежду для Кришны, и Матаджи пришивает там кармашек на эту одежду, думая о том, что вот в этот кармашек можно положить какие-нибудь сладкие шарики для Кришны. But Prabhupada said, no, this is not the process. This is not how we offer sweets to Krishna. Но Прабхупада говорит, что это не является правильным процессом. Это не тот путь, которым мы предлагаем сладости Кришне. He told the devotee, he said, don't invent, don't bring up new ideas, just follow what you've been taught. И мы говорим преданным, не изобретайте, просто следуйте тому, о чем мы говорим. The process is
You bring a plate with the offerings on and you offer them to the deity in front of the deity by prayer. И процесс заключается в том, что вы кладете сладости на поднос и предлагаете, ставите этот поднос перед божествами и предлагаете их с молитвой. You don't start putting sweets in his pockets. Мы не предлагаем Кришне сладости, положив их ему в карман. If Krishna wants them in his pocket, he'll put them in his pocket himself. Если бы open. He can do it. The deity can put the sweets in him in his own pocket. Если бы Кришна захотел, чтобы ему предлагали сладости в кармане, то божества бы сами сделали это. The deity is a person. The deity can walk. The deity can talk. И божество, оно личность, а божество может ходить, божество может говорить. But we worship the deity according to the instructions of the acharyas. Но мы поклоняемся божествам в соответствии с наставлениями ачарьев. We don't just invent new ideas, new ways how to do things. И мы не выдумываем, не придумываем какие-то новые идеи, как делать те или иные вещи по отношению к ним. Krishna consciousness means to follow the previous acharyas. Сознание Кришны означает следование предыдущим ачарьям. Go ahead. Иногда имперсоналисты, неправильно понимая преданное служение, отделяют Кришны от его атрибутов и игр. К примеру, Бхагавад-гита поведана на поле битвы Курукшетра, и имперсоналисты говорят, что сам Кришна заслуживает внимания, а Курукшетра не заслуживает. Преданные тоже знают, что поле битвы Курукшетра само по себе не имеет никакого отношения к их деятельности, но они также знают, что под Кришной подразумевается не только сам Кришна. Он не разлучен со своими спутниками и атрибутами. Например, если кто-нибудь говорит «дайте поесть этому вооруженному человеку», имеется в виду, что есть будет человек, а не оружие. Также и в сознании Кришны преданного могут интересовать связанные с Кришной атрибуты и места, такие как поле битвы Курукшетра. Но это вовсе не значит, что его интересует любое поле битвы. Его интересует Кришна, его слова, его наставления и так далее. Это поле битвы имеет такое значение только потому, что связано с Кришной. The Prabhupada's making the point how Krishna's paraphernalia are also connected with Krishna. И Шрила Прабхупада отмечает, как атрибуты Кришны также связаны с ним. The impersonalists, for example. The impersonalists, they're fond of, they cannot understand this. Impersonalists cannot understand how there are different energies. И персоналисты не понимают разности, разницу энергии. They think of only the oneness, the Brahman. Они думают только о единстве, о Брахмане. So they say Krishna, yes, he is come from the Brahman, but Kurukshetra battlefield, that's just an illusion. There's nothing, no significance there, nothing important. Они думают, что Кришна это тот, кто пришел из Брахмана, Парабрахман, и Курукшетра это что-то такое неважное, незначительное. But for a devotee, battlefield of Kurukshetra is important because that's where Krishna spoke Bhagavad Gita. Но для преданного поле битвы Курукшетра очень важно, поскольку там Господь Кришна рассказал Бхагавад Гиту. Krishna, or rather, the Pandavas chose to fight the battle there, and Krishna chose to speak Bhagavad Gita there. So it's an important holy place. И пандавы выбрали это место как поле битвы, и, соответственно, Кришна выбрал это место для того, чтобы рассказать Бхагавад-гиту. As described in Bhagavad-gita, Dharma-кшетри, Курукшетри.
It's a place of religion, a place of dharma, and it has been a place of dharma for many, many thousands of years. И в Бхагавад-гите описывается, что это место религии, место дхармы, было многие тысячи лет. And many, many great sages all came there to do austerities and perform sacrifices there. И множество великих мудрецов приходили туда, чтобы совершать свои аскезы и жертвоприношения. In the past, before the time of the battle of Kurukshetra, there used to be two rivers there, but these two rivers have, and this, now they are underground. И задолго до битвы на этом поле там протекало две реки. Now they're underground. Yeah, now they're no longer physically visible. They're underground. И сейчас их там физически не видно. Они протекают под землей. But it does not minimize the importance of the holy place, that Kurukshetra is one of the important holy places. И Курукшетра одно из важных священных мест, это не умаляет его значения, не умаляет его важности. And Kurukshetra is also the only place where the gopis were able to be with Krishna outside of Vrindavan. И Курукшетра единственное место, где у гопи была возможность побыть вместе с Кришной за пределами Вриндавана. Krishna had come there with all of his queens, all of his family. They'd all come from Dwarka at the time of a solar eclipse. Кришна прибыл туда со всей своей семьей, со всеми своими царицами во время солнечного затмения. And it was at that time all the gopis came and they were also able to meet with Krishna. И в то же самое время гопи прибыли туда, и у них появилась возможность встречи. So that's another past. That's a different pastime of Krishna, which took place at Kurukshetra. Это различные различные игры Господа, которые проходили на Курукшетре. But the one pastime which is more well known, of course, is the battle of Kurukshetra. And Krishna spoke Bhagavad Gita at that time. И самым известным деянием Господа на Курукшетре это была битва на Курукшетре, где Кришна рассказал Бхагавад Гиту. So we also give respect to Krishna's different paraphernalia and places of Krishna's pastimes. Would you repeat the beginning of the phrase? We offer our respect to paraphernalia, those things in relation to Krishna. И мы выражаем свое почтение атрибутам и всем вещам, которые связаны с Кришной. Just like we offer incense to Krishna, that is Krishna's paraphernalia. Подобно тому, как мы предлагаем благовоние Кришне, и это парфюмерия Кришны. We use instruments like the mridanga and the kartals, that is also Krishna's paraphernalia. Мы также используем инструменты, такие как мриданга и картал, это также парфюмерия Кришны. Prabhupada trained us, don't put the mridanga, don't put the kartals on the floor. It's Krishna's paraphernalia. И Шрила Прабхупада учил нас, не кладите мридангу и карталы на пол, это парфюмерия Кришны. We have to respect all of Krishna's paraphernalia, just as we would respect Krishna. И мы должны выражать почтение парфюналиям Кришны так же, как мы выражаем почтение ему самому. So all of our paraphernalia, which we may use in arti, we must clean it. We must keep it very nice and clean. The arti paraphernalia should be cleaned regularly. И мы должны чистить парфюналии Кришны, которые мы используем в арти, регулярно. Мы должны держать их чистыми. And all the pots which we use for cooking for Krishna have to be cleaned, both the inside and the outside. И все кастрюли, которые мы используем для приготовления пищи для Кришны, мы также должны быть чистыми как внутри, так и снаружи. Because we have to respect, this is Krishna's paraphernalia. We have to take care of it.
И мы должны уважать это как парфиналии Кришны, мы должны заботиться о них. Go ahead. Таково краткое описание сущности сознания Кришны. Не поняв этого, невозможно правильно понять, почему преданных так интересует битва Курукшетра. Тот, кого интересует Кришна, начинает интересоваться и его различными играми и деяниями. Yeah, go ahead. Короче говоря, определение чистого преданного, данное Рупой Госвами в Бхакти Расамрита Синдху, сводится к следующему. Его служение позитивно и всегда связано с Кришной. Чтобы хранить чистоту деятельности в сознании Кришны, нужно быть свободным от всех материальных желаний и склонности к эмпирическому философствованию. Любое желание, кроме желания служить Господу, считается материальным. Термин же «эмпирическое философствование» относится к такому роду рассуждений, которые в конце концов приводят к выводам философии пустоты или имперсонализма. Для того, кто сознает Кришну, эти выводы... Эмпирическое философствование может привести человека к выводу о необходимости поклонения Васудеве Кришне только в очень редких случаях. Это подтверждается в самой Бхагавадгите. Таким образом, философские рассуждения должны в конце концов приводить к Кришне, к осознанию того, что Кришна есть все сущее, причина всех причин, и потому нужно предаться ему. Если философствование приводит к этой высшей цели, его можно считать благоприятным для сознания Кришны. Но если в результате философских рассуждений человек приходит к выводам философии пустоты или имперсонализма, то все эти рассуждения не имеют отношения к бхакти. Also, Prabhupada is giving further elaboration on Rupa Goswami's definition of pure devotional service. Итак, Шрила Прабхупада дает дает пояснение к тому. The pure devotional service. Pure devotional service, we said, must be favorable to Krishna. И чистое преданное служение должно быть благоприятным для Кришны. And the service which is performed must always be in relation to Krishna. И служение, которое мы делаем, должно всегда быть связано с Кришной. Now Prabhupada is saying that pure devotional service must be without any material desire or philosophical speculation. И что Прабхупада говорит, что чистое преданное служение должно быть далеко от материальных желаний и не содержать каких-то философских спекуляций. We often say purity is the force, so we have to keep the purity of Krishna consciousness. И мы часто говорим, что чистота — это сила, поэтому мы должны сохранять чистоту сознания Кришны. If we are not pure, then how can we expect others to become pure? Если мы не будем чисты, то как мы будем других поощрять быть чистыми? So our example is very important in our preaching to others. И наш собственный пример очень важен в проповеди другим. We have to be careful to give up all material desires. И мы должны быть очень осторожны, отбросить все материальные желания. Of course, desires are, we cannot give up all desires, but we can purify desires. Мы не можем отбросить все желания, но мы можем очистить их. When we desire in relation to Krishna, that is not material. И когда мы желаем чего-либо в связи с Кришной, то это желание не материально. We want to desire for the service of Krishna, but it's a fine line. It's difficult sometimes to know what is for Krishna and what is for me. И мы должны желать служить Кришне, но иногда очень сложно определить, что же для Кришны, а что для меня. Just like when we go to cook in the kitchen, we would say, I have to cook for Krishna. И как, например, мы идем на кухню с целью приготовить что-то для Кришны, и мы думаем, я должен приготовить для Кришны.
But naturally, we will cook something which we like. If we don't like something, we won't cook that for Krishna. We're going to cook what we like. Но мы естественным образом готовим то, что нравится именно нам. То, что нам не нравится, мы для Кришны не готовим. And this kind of philosophy extends in many other activities. И такого рода философия присутствует во многих видах деятельности. Right, you may say, yeah, I need a holiday, I need to go for a holiday, I need to go somewhere and just relax, you know, so I can do better service for Krishna. Мы можем подумать, о, мне нужен выходной, я должен поехать куда-то, чтобы отдохнуть, расслабиться, тогда я смогу еще лучше заниматься служением Кришне. Yeah. So, like, sometimes devotees, they say I need a new mobile handphone so that I can do my service for Krishna. Иногда преданные говорят, ну мне нужен новый мобильный телефон, чтобы я мог заниматься служением Кришне. But when they get the new handphone, then they get involved in watching movies and listening to mundane music and doing many things which are not Krishna conscious. Но когда они получают этот телефон, они с его помощью смотрят какие-то различные фильмы, какую-то музыку обыденную и не занимаются служением Кришне. So we have to be careful. What is for Krishna and what is for me? Поэтому мы должны быть очень внимательны к тому, что для Кришны, а что для меня. Мы должны продумывать это. So we're going to have some desires, but we have to try to minimize these desires. У нас будут какие-то желания, но мы должны пытаться их минимизировать. We give the example, just like when you cook, you have to put some salt. If there's no salt, no taste. Too much salt, also no good. А подобно тому, когда вы готовите, вы используете соль. Если соли нет, то нет вкуса. Невкусно. А если вы слишком много кладете соли, то это тоже нехорошо. So, too much sense gratification, not good. Then no sense gratification, also a problem. И таким же образом, слишком много чувственных наслаждений, это нехорошо. Нет чувственных наслаждений, тоже создает проблему. So sense gratification has to be carefully controlled. Поэтому чувственные наслаждения должны быть очень внимательно контролироваться, старательно продумываться, контролироваться. And we have to also control the speculation. The nature of the mind is to speculate. И также мы должны контролировать спекуляции, поскольку это природа ума. Now in Bhagavad Gita, Krishna says, the goal of knowledge comes after many births and deaths. Bahunam janmanamante kyanavammam prapajante. After many births and deaths, one who is actually in knowledge surrenders unto me. Such a soul is very rare. Bhagavad Gita говорится, что спустя многие миллионы рождений, смертей, тот, кто обретает знания и предается мне, очень дорог мне, приходит ко мне. So the goal of knowledge is to surrender to Krishna, but it's not very common that this happens. И цель знаний состоит в том, чтобы предаться Кришне, но это не является очень распространенным, это происходит очень редко. Often people who are on the path of knowledge, they become impersonalists, or they become speculators, gyanis. Очень часто люди, которые встают на путь знаний, становятся имперсоналистами, спекуляторами, гьяни. And they lose the whole goal of Krishna consciousness. И они теряют священную цель сознания Кришны.
So we have to be very careful to speculate according to Shastra, be controlled by our Shastra. И мы должны быть очень осмотрительны в том, чтобы действовать в соответствии с Шастрой. So there's no harm in cultivating knowledge, there's no harm in speculating, but be guided by Shastra, Sadhu Shastra and Guru. И нет ничего плохого в том, чтобы обретать знания или как-то размышлять, спекулировать в соответствии с Шастрами Гуру Садху. Go ahead. Под кармой, то есть деятельностью, совершаемой ради наслаждения ее плодами, иногда подразумевают обряды и ритуалы. Многих людей очень привлекают ритуалы, описанные в ведах. Однако, если человек просто привязан к ритуалам, не понимая при этом Кришны, его деятельность неблагоприятна для сознания Кришны. По сути дела, сознание Кришны может быть основано просто на слушании, повторении, памятовании и так далее. В Шримад Бхагаватам описаны 9 методов преданного служения. Любая другая деятельность не благоприятствует сознанию Кришны. Помни об этом, нужно все время быть начеку и стараться избегать падений. So Prabhupada is warning that if you do ritualistic ceremonies without Krishna consciousness, then it's useless. И Шрила Прабхупада предупреждает, что если вы проводите какие-то ритуалы без сознания Кришны, то все это бесполезно. Sometimes we're fond of doing ritualistic ceremonies, making a big yagya and chanting many mantras and so on, but it must be done in Krishna consciousness. Иногда нас очень привлекают какие-то ритуалы, яги, чтение мантр, но это все должно быть сделано в сознании Кришны. We have to always see Krishna behind everything, as the purpose of everything. So in every activity there should be the chanting of the Hare Krishna mantra, and there should be some discussion on the Krishna conscious philosophy. Деятельностью Кришну, стоящим за всем, что происходит, и каждая деятельность должна сопровождаться чтением, повторением Хари Кришна мантры, объяснением вайшнавской философии. Not that we just simply do the ritual. Не просто мы должны делать ритуал. There has to be hearing and chanting about Krishna. Мы должны слушать и повторять о Кришне. Go ahead. В своем определении бхакти Шрила Рупа Госвами употребляет слово «гьяна кармади». Под кармади, кармической деятельностью, подразумевается деятельность, не способствующая достижению чистого преданного служения. Различные формы так называемого отречения также неблагоприятны для преданного служения в сознании Кришны. So, Prabhupada is mentioning how some activities do not help us come to devotional service. Some activities, they are an obstacle to our devotional service. И Шрила Прабхупада говорит о том, что некоторая деятельность не способствует достижению чистого преданного служения и служит препятствием на пути к сознанию Кришны. Sometimes it's doing material activities to enjoy the results. Иногда мы какой-то материальной деятельностью, чтобы насладиться плодами. And sometimes it's giving up material activities. И иногда мы перестаем заниматься материальной деятельностью. And so, Krishna consciousness, we don't want to give up activities, rather Krishna consciousness is meant for activity. Отказываться от деятельности, поскольку сознание Кришны — это какая-то деятельность, это активность. Шрила Прабхупада describes how Rupa Goswami was an old man when he surrendered to Lord Chaitanya and came to live in Vrindavan. Шрила Прабхупада рассказывал о том, как Шрила Рупа Госвами, уже будучи старым человеком, предался Господу Чайтанье и пришел жить во Вриндаван. But he did not go to Vrindavan to stop activities. He came there to be active.
но он ушел во, пришел во Вриндаван не то чтобы не для того, чтобы прекратить всю свою деятельность. Он пришел туда, чтобы быть активным. He was always active in the service of Krishna. Он всегда был деятельным в служении Кришне. So, some people think devotional service means to stop activity, to sit down and do nothing. Иногда люди думают, что преданное служение это значит прекратить всяческую деятельность, сесть и ничего не делать. But that is not accepted by the acharyas. Но ачарьи не принимали этого. Go ahead. Далее Шрила Рупа Госвами цитирует определение из Нарада Панчаратры. Человек должен освободиться от всех материальных самоотождествлений и с помощью сознания Кришны очиститься от всей материальной скверны. Ему необходимо вернуться в свое чистое изначальное состояние, в котором его чувства заняты служением хозяину чувств. Итак, если чувства человека заняты служением истинному хозяину чувств, его деятельность называется преданным служением. В обусловленном состоянии наши чувства служат удовлетворению потребностей тела, но когда те же чувства исполняют указания Кришны, наша деятельность называется бхакти. So using the senses activity, we use our senses to perform activities. That our senses belong to Krishna. They're meant to be used in Krishna's service. Мы используем свои чувства, когда занимаемся какой-либо деятельностью, и мы должны задействовать свои чувства в служении Кришне, поскольку они принадлежат Ему. Material life, we simply use the senses for our sense gratification. В материальной жизни мы просто используем свои чувства для чувственного наслаждения. But in Krishna consciousness, we're learning to use the senses for Krishna. Но в сознании Кришны мы учимся задействовать свои чувства в служении Кришне. It's a change, a big change in consciousness. Это перемена, большая перемена в сознании. It takes some time to change that consciousness. И необходимо какое-то время, чтобы изменить сознание. Because we're so used to thinking of ourselves as being the proprietor, we cannot understand that we're not the proprietor. Мы думаем о себе, что мы главные, мы владельцы, мы собственники, но на самом деле мы таковыми не являемся. We're all thieves. We have stolen everything from Krishna. Мы все являемся ворами. Мы все крадем у Кришны. But we're thinking, no, I'm honest, I'm a good person. Но мы думаем, нет, я честный, я хороший человек. Just like the thieves, the gang of thieves, they came and they robbed the person. They took all the gold and valuables from the home. And then the thieves all met together and they said, we have to divide everything honestly. Подобно тому, как воры приходят, забираются в дом какому-то человеку и забирают оттуда золото и все какие-то ценности, драгоценности, а затем собираются все вместе и говорят, ну, теперь мы должны поделить это все честно, поровну. So they're talking about being honest, but they stole everything. И они говорят о честности, но в то же самое время крадут. So this mentality is pervading the material world. И такого рода мышление, оно распространено в материальном мире. Okay, go ahead. Пока человек считает, что принадлежит какой-то определенной семье, определенному обществу или связан с определенным человеком, про него говорят, что он находится в плену внешних материальных самоотождествлений. Однако, осознав, что он не принадлежит ни семье, ни обществу, ни стране, но вечно связан с Кришной, человек поймет, что его энергия должна использоваться не в интересах так называемых семьи, общества или нации, а в интересах Кришны. Таково чистое преданное служение в сознании Кришны и чистота цели, которую оно преследует. So there's just another verse also by Rupa Goswami, also describing devotional service, where he speaks about giving up all designations.
также есть другой стих, Рупа Госвами, в котором он говорит о том, чтобы оставить все материальные обозначения, отождествления. Sarva padi vinirmuktam tad paravena nirmalam rishikesha rishikena sevanam bhaktir uchate. Right? Devotional service means to give up all these designations, because material life, we identify ourselves with these designations. И мы должны оставить все обозначения материальной жизни, поскольку материальная жизнь есть эти все обозначения. We identify ourselves, I'm from this family, I'm from this community, I'm this country. И материальная жизнь — это значит то, что мы отождествляем себя своей семьей, с какой-то, с этой страной, с этим обществом. So then we get married and we're thinking, I'm this person's wife or I'm this person's husband. И затем мы вступаем в брак и думаем, что я жена этого человека или я муж этой женщины. We have our parents, we have our children. We identify with them. У нас есть родители, у нас есть дети, и мы отождествляемся с ними. Of course, these are very temporary designations, temporary relationships. Конечно, это все временные обозначения, временные отношения. We don't really belong to any of these things. Мы в действительности не принадлежим ни к одной из этих вещей. Our eternal relationship is with Krishna. Наши личные отношения с Кришной. So when we become Krishna conscious, then we will realize this. И когда мы действительно станем сознающими Кришну, мы это осознаем. So we can see Krishna consciousness is it's some distance away from us. It's not like it's so easy for us to immediately grasp everything. И сознание Кришны, оно находится на каком-то расстоянии от нас. Это не то, что мы можем тут же все понять и постичь. But if we continue hearing, regularly hearing and chanting, then gradually we can awaken our Krishna consciousness. Но если мы будем регулярно продолжать слушать и воспевать, то тогда постепенно мы станем сознающим Кришну. Just like somebody may bump the head and you lose the memory. Как кто-то может ударить голову и потерять. So when we recover, we find sometimes after they come back to consciousness, then they find they've forgotten everything. They cannot remember anything. И когда такие люди возвращаются к сознанию, они понимают, что они ничего не помнят. So how to get the memory back? И как же вернуть память? You have to be introduced. You have to be introduced. This is your family. This is your home. It takes some time. Gradually the memory comes back. И для этого необходимо, чтобы кто-то представил вам это. Твоя семья, это твой дом, и постепенно с помощью этих вещей ваша память такого человека возвращается обратно. Your parents come, they will talk to you, and they say, I'm your mother, I'm your father. Like this, we start to remember, oh, okay. Then we gradually accept, this is my mother, this is my father, these are my family. The memory comes back. Ваши родители, например, приходят к вам и говорят, да, я твой отец, я твоя мать, мы в таких-то отношениях, и постепенно вы принимаете это, и ваша память возвращается, и вы понимаете, да, это мой отец, это моя мать. In the same way, we have to go to temple and see the deity and understand, this is the Supreme Lord, I am his servant.
И подобным же образом мы должны идти в храм. We need this purification. We have to hear, we have to be told more about the Lord and our relationship with Him. И мы должны слушать, мы должны, нам должны In this way we can awaken our Krishna consciousness. И этим путем мы сможем пробудить наше сознание Кришны. Okay, any questions? Есть ли какие-то вопросы? There is a question in the chat. Hare Krishna, ваше святейшество. Гуру принимают, чтобы усмирить свое ложное эго. Или позиция ученика — это предварительная квалификация? The question is that Guru is accepted to tame their false ego, or the position of disciple is pre-qualification. Sorry, I'm not understanding. Прабу, Александр Прабу, который задал вопрос в чате, да, про ложное эго и по позиции. Вы поясните. I ask Prabhu, who just asked this question. Okay. What did he mean? Александр. Hare Krishna, слышно меня? Да, слышно. Что вы имели в виду? Чтобы принять гуру, как я понимаю, должна быть какая-то предварительная квалификация и какое-то смирение, вот именно пранипат. Либо можно обратиться к гуру, еще находясь вот в таком состоянии, как бы гражданина Российской Федерации, ну, наслаждающегося и как бы контролирующего. И потом уже гуру будет с этим ложным эго работать. Чтобы принять гуру, нужна предварительная квалификация ученика, правильно? Либо. Да. Либо, смотрите, либо чтобы принять гуру, достаточно того, что прийти к нему таким, какое есть, со своим ложным эго и со своим желанием контролировать. Это? Да, да, и потом уже просто есть желание от этого ложного эго избавиться. И потом уже гуру будет с этим делом работать. When we take shelter, take shelter from guru, do we need to have this preliminary qualification of disciple, or we can just came, or we can come to guru like we is with our false ego and with our desire to control, and only then just guru will help us to overcome all these bad things? Or we should have a qualification before we come to guru? Well, the main qualification to come to guru is that you're willing to hear from him and to take instruction from him. И главной квалификацией для того, чтобы прийти к гуру, является желание слушать его и получать от него наставления. Naturally, we come to guru, we shouldn't think that I'm pure, now I'm ready. No. We will come with our faults, with our bad habits. That's expected. And the guru will find out the bad habits, he'll find out the faults, and he'll help us to get rid of them. И мы приходим к гуру, когда мы наполнены всякими недостатками, и это и ожидается, и гуру как раз для того, чтобы увидеть все эти негативные качества, все эти недостатки и помочь ученику от них избавиться. You come to see the doctor, you tell him your problems, you know, and
the doctor will tell you your what medicine you need to take. And so similarly, go ahead. Как вы приходите к доктору и рассказываете ему о своей проблеме, и когда он смотрит на вас и видит вашу проблему, то он рекомендует какое-то лекарство, чтобы вы исцелились. So similarly, we come to Guru. The Guru will find out the faults. He will correct us. The Guru will give us the medicine to help us overcome all the problem, all the faults, to help us to get rid of the false ego. And like, just coming to Guru requires to give up false ego. Когда мы приходим к Гуру, он дает нам это лекарство, которое помогает нам избавиться от всех недостатков и проблем. Даже само то, что мы приходим к Гуру, это значит, что мы должны отбросить ложное эго. You come to Guru, you take a humble position. You have to, you sacrifice your false ego just coming and submitting yourself before the Guru. И когда вы приходите к Гуру, вы должны устранить свое ложное эго, поскольку вы должны. So you come to. Чтобы прийти к Гуру, вы должны стать смиренными и убрать эго. You come before the Guru. Maybe you will bow down before him. He will be sitting up. You'll be sitting down. In this way, he's taking a higher position. And so it's, you know, our false ego is challenged when you're in that situation. Когда вы приходите к духовному учителю, например, то вы склоняетесь перед ним, и он сидит. Выше вы сидите, ниже, и таким образом ваше ложное эго получает вызов в такой ситуации. You realize you are the student, he's a teacher. You've come to take instruction. И вы понимаете, что вы ученик, а он учитель, и вы пришли, чтобы получить наставление. And so it's a very powerful experience to come before the spiritual teacher. Это очень могущественный, очень сильный опыт предстать перед духовным учителем. It's a very important part of devotional service. Это очень важная часть преданного служения. You have to approach a teacher, you have to inquire from him. Вы должны прийти к учителю и вопрошать у него, задавать вопросы. And by your association with the spiritual teacher, then it will help us to understand more our faults, and it will help us to get rid of bad habits. И общение с духовным учителем помогает нам осознать свои недостатки и избавиться от плохих привычек. So the main qualification coming before the Guru is that you're ready to hear. Таким образом, главной квалификацией, чтобы прийти к Гуру, является ваша готовность слушать. Is it clear? Это понятно? Прабу? Да. Хари Кришна, спасибо большое. Yes, thank you very much. Okay. So it's the beginning, very beginning of the way of Krishna consciousness. А вот эта вот позиция ученика, что вы сказали, обрести ее смирение, стать ниже, это постепенно приходит, да? You said that this disciple position and becoming humble, becoming lower than the spiritual master, it will come gradually or not? Well, it will be different for different people. Some people may come immediately. Some people may take longer before they may not realize it. И для
разных людей это по-разному. Кто-то может прийти к этому тут же, прямо сразу, для кого-то это будет, ну, займет какое-то время. Some people immediately they come before the guru, they can understand these things. И некоторые люди, как только они предстают перед гуру, они тут же понимают все эти вещи. It depends how much, how covered we are, how much maya, how much illusion we're in. If the covering is very thick, it will take longer. Это все зависит от нашей обусловленности. Если это покрытие иллюзии майи очень сильное, то понимание этих вещей займет долгое время. Спасибо. То есть у каждого своя скорость, я правильно понимаю? Да. Именно это Махарадж только что сказал. Да, Матаджа. А мы говорим про гуру. Надо, слышно меня? Да, да. Ага. Говорим про гуру. И в одной из лекций, ну, гуру Махарадж часто говорит, что преданный он не должен скрывать Кришну. И в то же время он говорил в лекции, что сейчас есть преданные, которые скрывают имя Кришны и не говорят про Бога. Вот у меня вопрос, что есть преданные, которые ведут публичные лекции десятилетиями и ни разу не произносят имя Кришны. Но все асаны, они дают лекцию и произносят имя Кришны. Вот как относиться к таким преданным? Преданные ли это вообще? И можете ли слушать их лекции? Вот такой вопрос. Махарадж говорил, что нужно скрывать имя Кришны или нет? Сейчас, можно секундочку? Он говорил, что преданный не должен скрывать имя Кришны от других. А он говорит, в то же время Махарадж говорил, что есть такие преданные, которые не произносят имя Кришны. И они действительно есть. Вот как быть в таком случае, если за храмом он скрывает Кришну, а в храме он преданный? Махарадж, you told that the devotee shouldn't hide the name of Krishna. And for example, we can see that there are some devotees who just, for example, gave the public lectures, public classes, and he never say just the name of the Krishna, hide the name of the Krishna. But when he's on in the temple, on the asana, he just can speak about Krishna and just can pronounce his name. What does it mean, how it can be like this? When he's speaking in the temple, he cannot say the name of Krishna. He can't say the name of Krishna, but when he, for example, gives public lectures, he just hide the name of the Krishna, didn't pronounce it, doesn't pronounce it. Mm-hmm. Okay, so maybe he has some plan in his preaching that he wants to bring people gradually into Krishna consciousness, and they're not ready to hear the holy name. Sometimes people do like that. И иногда, возможно, у этого проповедника есть какой-то план постепенно привести свою аудиторию в сознание Кришны, поскольку он понимает, что они не готовы сейчас услышать имя Бога. They may speak just simply about God or the Lord, and they don't mention the name Krishna. Они могут просто говорить Бог или там Создатель, да, Господин, но они не произносят имя Кришны. In some countries, like in China, you know, socialist country, because people are taught atheism, so we have to be careful about using these words. И в таких в некоторых странах, например, социалистических, таких как Китай, мы должны, когда люди были воспитаны в атеизме, мы должны очень быть осторожны к тому, чтобы произносить такие вещи. May introduce people more to the philosophy about controlling the mind and the senses. И больше давать людям какую-то философию о контроле ума и чувств. Talk to people more about the importance of
living peacefully and being satisfied with whatever situation we're in. И объяснять им, как существовать умиротворенно в той ситуации, в которой мы находимся. Mother just asked about if the situation is not only for 1 year or 2 years, just by 10 years, 20 years, but for a long time. Oh, then that's not good. И если такая ситуация длится очень долго, там десятилетиями, то тогда это не очень хорошо. After some time, you definitely want to be able to introduce, you know, it shouldn't be too long before we introduce people to the chanting of the holy name. То есть не должно это затягиваться, не должно проходить слишком много времени до того момента, когда мы представим людям имя Кришны и скажем повторять эти имена. Yeah, without the chanting of the holy name, then it's just simply going to be material. Maybe you're giving people just some material association. You're not really giving Krishna consciousness. И без святого имени это значит, что вы даете людям просто какое-то материальное общение, вы не даете им сознание Кришны. I don't know what the person's purpose is. Maybe he just simply wants to make friends with people. Я не знаю, какова цель этого человека. Возможно, он просто хочет таким образом как-то создать себе круг друзей. And he's afraid that if he talks about Krishna, then they won't be his friend. И, возможно, он боится, что если он будет говорить о Кришне, тогда они не захотят стать его друзьями. But we think that if they don't want to hear about Krishna, then we don't need their friendship. Но мы думаем, что если они не хотят быть в сознании Кришны, то нам не нужна такая дружба. So devotee means somebody who's always speaking about Krishna. И преданный — это значит тот, кто всегда говорит о Кришне. They cannot avoid talking about Krishna. It's going to come all the time. Мы не можем избегать разговоров о Кришне. Мы должны говорить о нем все время. So I'm puzzled to hear all this. Мне очень больно слышать все это. I don't know all the circumstances behind the situation. Я не знаю обстоятельств, которые следуют этой ситуации, поэтому для меня это, ну, скажем так, головоломка. But we do need to hear about Krishna. The holy name of Krishna is very powerful and very purifying. Мы должны слушать имена Кришны. Имя Кришны очень очищающее и очень могущественное. Okay, Hare Krishna. Hare Krishna. Кришна, можно вопрос? Да. Харе Кришна, дорогие преданные, Махарадж, примите, пожалуйста, мои поклоны. У меня вот такой вопрос и еще под вопрос. Когда какое-то служение совершаю, почувствовала, что есть мотив славы. Вот. Ничего не могу поделать. Вот, допустим, там гирлянду сделала, а на следующий день смотрю, как она смотрится, и вот, знаете, вот это вот внутри, что я понимаю, что делала, ну, как будто не для Кришны, а вот смотрю, думаю, о, как красивая гирлянда. Или, например, что-то еще там сделаю, и прям вот появился такой момент, что хочется славы. Хотела спросить, что вот с этим делать? Махараджа. The question that what we can do if we have the motive for fame. For example, I recognize that if I do something for Krishna, some service for him, for example, when I make some garlands or something else, for example, I like to just I'm waiting for this fame. I
like how it looks like, or something like this. So what should we do not to have this motive for fame? Well, fame in relation to service to Krishna is all right. If you want to be famous as a devotee, that's real fame. Все в порядке, если вы хотите какой-то славы, славы как преданного Кришны, все, что связано с ним. But we have to recognize that whatever credit you get, you have to offer that to your guru and Krishna. Но мы должны понимать, какого рода честь, вы принимаете, и вы должны все заслуги отдавать Гуру и Кришне. Right, you make a nice garland, somebody is very pleased with your service, you should say, it's the mercy of my Guru and Krishna. Допустим, вы сделали какую-то очень красивую гирлянду, и кто-то очень доволен ей, но вы должны при этом сказать, это милость моего Гуру и Кришны. But we should think of ourselves as very low and very, very fallen. Мы должны думать о себе как об очень падших. We know that before we came to Krishna consciousness, we were very low and fallen. We had no good qualities. Мы знаем, что до того, как прийти в сознание Кришны, мы находились на низком уровне сознания, были очень падшими. У нас было много очень недостатков. But now, by the grace of Krishna, somehow I can do something useful. This is Krishna's mercy. Но благодаря Кришне я могу сделать что-то полезное, и это милость Кришны. And it's that mercy has come by the grace of my spiritual master. И эта милость приходит благодаря милосердию моего духовного учителя. So we never think that we can do anything good ourselves. We are simply instruments in the service of Krishna. Мы никогда не должны думать, что мы что-то можем сделать хорошо сами. Мы всегда должны думать, что мы просто инструменты служения Кришне. In the 11th chapter of Bhagavad Gita, Lord Krishna tells Arjuna, Nimitta matra bhava savya sachin. You just become an instrument in my service. В 11 главе Кришна говорит Арджуне, что ты стань инструментом в служении мне. On our own we are useless. We can do nothing. Сами по себе мы просто бесполезны, мы ничего не можем сделать. Somehow now, by the grace of Guru and Krishna, we can do some service. Но так или иначе сейчас по милости Гуру и Кришны мы можем делать какое-то служение. So the credit does not go to us, goes to Guru and Krishna. Таким образом заслуга идет не нам, а идет Гуру и Кришне. Okay. Окей, Хари Кришна, thank you very much. Я хотела уточняющий вопрос, все-таки задать. А почему вот мы такие бесполезные? То есть вроде руки есть, сидишь, делаешь, а почему вот мы бесполезные? Или это просто мы должны так думать, да? The question is that why we so useless? We have our hands and we can do something with our hands, but why are we so useless, or we just need to think like this? We need to understand we're made of the mercy of Krishna and Guru. Мы должны понимать, что мы нуждаемся в милости Гуру и Кришны. And the more we go on doing service, the more we will realize our situation. The more we continue to do service, the more we will realize how we actually really are useless. И
чем дальше мы будем продолжать свое служение, тем больше мы будем понимать, насколько мы действительно бесполезны. You have the hands, but without the grace of Krishna, you cannot do anything with your hands. Да, у вас есть руки, но без милости Кришны вы ничего не сможете этими руками сделать. At any moment, Krishna can make your hands useless. Your hands can, you can have no power, you can do nothing with it. If Krishna wants, he can take away everything from the body. В какой-то момент Кришна может просто сделать ваши руки бесполезными. Он может просто забрать все у вашего тела, и вы станете реально бесполезным. It's not your hands which are doing anything. The hands are not doing anything. It's Krishna doing everything. И это не руки делают что-то, это Кришна все делает. The hands are there in the dead body. Dead body can do nothing. Руки — это мертвое тело. Мертвое тело ничего не может делать. Who gives the life to the hands? Where does the life come? Where does the intelligence come from? It doesn't come from us. It's all from Krishna. Кто дает жизнь рукам? Кто дает разум? Кто дает жизнь? Это все идет не от нас, это все идет от Кришны. In the Chaitanya Charitamrita, we have the example Krishna Das Kaviraj. He wrote the Chaitanya Charitamrita. В Чайтанья Чаритамрите приводится пример Кришна Дас Кавираджа, который написал Чайтанья Чаритамриту. So he said, Jagai madai haiti munise papista purusheta kuti haiti munise lagista. He said, I am more sinful than Jagai and Madhai. Он говорит, я более греховен, чем Jagai и Madhai. I am lower than a worm in stool. Я ниже, чем червь в испражнениях. Anyone who hears my name loses their pious activity. Любой, кто слышит мое имя, теряет плоды своей благочестивой деятельности. And if anybody utters my name, they become sinful. И любой, кто произносит мое имя, становится греховным. Only the mercy of Lord Nityananda could deliver such a fallen soul as myself. И только такая великая личность, как Господь Нитянанда, может can deliver. Yeah. Может вынести такую душу, как я. So Prabhupada said, this Krishna Das Kaviraj is not just saying like this. He really felt like that. He really meant it. И Шрила Прабхупада говорит, что Кришна Дас Кавираджа не просто говорил так, он реально это понимал, реально думал так. And Narottam Das Thakur, he says, Chaitanya and Nityananda are very merciful. They have come to deliver the fallen souls. And Narottam Das Thakur, that Господь Chaitanya and Nityananda очень милостливы, они пришли, чтобы принять падшие души. And so then he says, I am very fallen, my claim is first. They should deliver me first. И он говорил, я очень падший, поэтому я имею право быть первым в своем требовании милости. So we're simply made of the mercy of Guru and Krishna.
Таким образом, мы просто созданы из милости Гуру Кришны. Understand? Поняли, да? Ну, я попыталась понять, да. Спасибо большое, Hare Krishna. Yes, I tried to understand. Thank you very much. You have to keep beating your mind, you stupid woman. Вы должны продолжать бить свой ум, глупая женщина. Если можно еще. Да. А, вот можно спросить, как должна строить лекция? А сейчас, ну, я как бы, может быть, с критической стороны себя подхожу, но так или иначе вопросы это не беспокоят, что есть. И, пожалуйста, ну, слова переводите, ладно, важно именно слова, которые я говорю, что многие преданные дают лекции, и все идет как бы, знаете, на расслабоне. Все хорошо, все веселятся, смеются, но у наших серьезная философия, да, Гуру Махарадж, он всегда упор делает на садхану, на ограничение чувств. Вот даже тогда, можно я вот часть переведу, вот, the question about how we could give lectures. For example, some devotees give lectures very smiling, very just everybody is laughing like this, very cheerful. But you taught us that philosophy is very serious subject. Ага, дальше. Матаджа? То есть вы перевели, что философия серьезный предмет, так? Что у преданных создается такое впечатление, что лекции не наслаждают. Нам всем весело, мы такие чистые преданные, но и насколько процентность должна быть веселья на лекции и серьезной философии. Devotees think we should lectures should enjoy us. Everything just lectures should be cheerful and enjoying us. And what is it correct? Or what should be the percentage of what should be the part just enjoy and what should be the quantity of serious philosophy? Well, it will depend on the subject matter which you're presenting. Это все зависит от того предмета, от предмета разговора. But generally, there should be something to learn. There should be something which you gain, that you understand, gain some understanding. И должно быть что-то полезное, что вы могли чему-то научиться, что вы какое-то обрели понимание. The lecture is not meant just simply for entertainment. И лекция это не значит что-то, что просто для удовольствия. If you just simply please people, oh yes, and make them laugh, and they feel very good, and they learn nothing, then what is the good? Если вы пытаетесь просто развлечь людей, сделать так, чтобы они посмеялись, то в этом, скажем так, в чем польза? В этом нет ничего хорошего. Some people think, you know, they can make people laugh, or tell so many stories, but people understand nothing. They learn nothing. Как некоторые думают, что нужно сделать так, чтобы люди смеялись, они рассказывают там множество историй, но для чего это, ни о чем люди в итоге ничего не понимают, ни к чему не приходят. They come and they sit and they listen and they laugh and then they go away. They didn't learn anything. They didn't understand anything. They didn't develop their Krishna consciousness. Они приходят на такие лекции, слушают, смеются, потом встают и ходят, но при этом в итоге они ничему не учатся, они не развивают
через такие лекции свое сознание Кришны. So the, sometimes, yeah, sometimes there may be opportunities that you make some humor, make some joke, but not all the time. That's not the real business. That's not the only business in giving the lecture. И да, иногда складывается ситуация таким образом, когда появляется возможность как-то пошутить и посмеяться, но это не значит, что это способ, которым должна проходить вся лекция. Krishna consciousness, we have to control the mind. We have to beat the mind. It's a serious business. И в сознании Кришны мы должны контролировать свой ум, мы должны бить его, и это серьезная вещь. If at the time of death we just laugh and joke, it's not really appropriate. И если мы в момент смерти будем шутить и смеяться, то в момент смерти это не то, что будет уместно. We have to practice. We have to be able to remember Krishna. Мы должны быть способны помнить о Кришне. But you know the laughing and the humor and so on. It's often, you know, it's not often has nothing to do with Krishna. И часто юмор какие-то там и смех не имеет ничего общего с Кришной. Hare Krishna, thank you very much. There is a question in the chat. Hare Krishna, как вернуть утраченное настроение ученика? How we can restore when we lose our mood of disciple, mood of student? How can we restore? Just how to come bring back. Back this mood of a disciple if we lost it. Well, you simply again take up the mood of devotional service. You simply again come and start hearing and doing service. Просто нужно вернуть настроение преданного служения. Просто опять начать слушать и заниматься служением. We know material energy is very powerful and very attractive. Мы знаем, что материальная энергия очень могущественная, очень привлекательна. We're going to get difficulties. Sometimes we'll fall. But if we can come back, it's very wonderful. Some things become difficult if we come back to material things or what? Material energy is very difficult to overcome. So sometimes, obviously, people are going to fall down. People are going to get difficulties. И материальную энергию очень сложно преодолеть, поэтому люди часто очень падают и какие-то сложности у них возникают. This is expected. It's not new. It's expected. People will have difficulties. И это не является чем-то новым, это от людей ожидается. It's a surprise. It's very wonderful if people can stay Krishna conscious and not go away. И очень удивительно на самом деле является то, что люди остаются в сознании Кришны и не уходят. So people go away, but then after some time they come back to Krishna consciousness. We're very happy that they've come back. Если люди уходят через какое-то время, снова возвращаются в сознание Кришны, то мы очень рады этому. We welcome them to come back. Мы рады встретить их снова.
And the, you come back, you simply again begin chanting and take up devotional service. И чтобы вернуться, нужно просто начать воспевать и заниматься преданным служением. There's no atonement necessary. You don't have to do any special atonement. И не нужно заниматься, не нужно какие-то особые достижения при этом представлять, ничего такого. We don't say, oh, because you went away from Krishna consciousness, you haven't been associating with us for a year or two, you've been in Maya for a few years, so we're not going to give you any Mahaprasada. We don't say like that. Мы не говорим, что если о, ты столько несколько лет с нами не общался, мы тебя вообще не видели, и поэтому мы тебе сейчас Махапрасад не дадим. No. We don't say, no, you went away, we're not going to give any sweets to you. You went away, you've been in Maya for 2 years. You're not going to get, we don't, you don't deserve any sweets. No devotee will say like that. Ни один преданный не скажет вам, о, ты был в Мае 2 года, и поэтому ты не заслуживаешь никаких сладостей. Прабху is asking, I'm following, and I am just, I make a service, but not in the mood of the student, not in the mood of the disciple. Okay, you're following. Who you're following? И Александр Прабху в чате пишет, я следую, служу, но не в настроении ученика. И Махарадж спрашивает, а за кем вы следуете? You have to work under some authority. Вы должны работать под каким-то авторитетом. The temple president. Президентом храма. Maybe the Sankirtan leader. Может быть, лидером Санкиртана. Служение в храме, да, дает президент. То есть здесь с этим все в порядке, но просто настроение не должное. То есть это не настроение ученика, его поэтому Yes, I serve under the just authority of temple president, but I just don't have this mood of a disciple. It just my mood is something like I'm very familiar. Okay, then you're just like a congregation devotee. You, it means you're not like a disciple. You're just part of the congregation, one of the people who comes to the temple. Таким образом, вы тогда считаете себя не преданным, а просто одним из членов общества преданных, обычным человеком, который приходит просто в храм. Yeah. We have many, every temple we have congregational devotees. Not everybody becomes a disciple. Во многих храмах есть просто прихожане, и не все являются учениками. Yeah, there's a lot more people coming to the temple who are not devotees, who are not disciples, but they come to the temple. They're devotees, but they're not disciples. Много людей приходит в храм, но они не являются учениками. Да, они могут быть преданными, но учениками они не являются. So you're on that level. That's where you are. You're just one of the congregation devotees. И это тот уровень, на котором вы находитесь, поэтому вы преданный просто прихожанин. Maybe you chant Hare Krishna, maybe you read the books, maybe you follow the principles. Возможно, вы читаете книги, возможно, вы воспеваете святое, возможно, вы следуете принципам. You have your free will.
вас есть свобода выбора. You're a congregational devotee. Вы просто прихожанин, преданный прихожанин. So your advancement, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama.